Собрал такой звоночек, который питается от высокого напряжения. О, пошло. Это генератор высокого напряжения. Он заряжает одну банку положительно, другую отрицательно. Там порядка 20 киловольт. Шарик изначально был нейтрально заряжен, потом пришлось его немножко подтолкнуть, потому что ровно посередине находился. Далее прикасается к одной банке, заряжается, например, положительно, одноименные заряды отталкиваются, он начинает отталкиваться, притягивается к противоположному заряду, притянулся, зарядился отрицательно, оттолкнулся и снова притянулся к положительному. И пошел так дальше. Так будет, пока я не выключу источник высокого напряжения, пока банки, соответственно, не разрядятся.